Раз, два, три, четыре, пять. Всем здрасте. С вами Сварок. И сегодня мы с вами поговорим о тир-листе, о нужных персах на третий рейд. В принципе, я думаю, что многие догадались, что там очень хорошо зайдут лучники. То есть все персы, которые имеют дальнобойную атаку, причем у лучников, в отличие от магов, дальнобойная атака идет рангом на 4 клеточки целиком, а не только центральная. Поэтому рассмотрим лучников, которые пойдут нам на третий рейд. Поначалу там зайдут все, и лучники, и маги, между прочим, да. Но это все ерунда, потому что чем выше, тем сложнее. Поэтому нам нужны будут лидеры. Это либо Лунерия, в идеале, конечно же, Арача. Но и без них тоже можно. Я проходил и 18 и 19 этап третьего рейда без лидера фракции, поэтому ссылочка, кому интересно, появляется здесь сбоку от вас. А мы продолжаем рассматривать лучников, кто нам зайдет. Нам шикарно помогут в этом плане Разаак, потому что у него масса атака, масса ульта, он просто очень сильно бьет сразу в толпу. И также нам поможет Маул, который находится у нас в троне севера, потому что у него тоже масса атака на базе, у него большая больно бьющая ульта. Единственный минус Маула, как и Резаака, они стоят очень дорого. И если стоимость Резаака скидывается пробудами до 17 монеток, то Резаака пробуждать сложно. Но что мне, что Тохе повезло его набить аж на третью и, соответственно, четвертую пробуду. Но в любом случае Резаак хорош, потому что на третьем рейде до 18 этапа Резаак с Маулом, конечно, на фул прокачке, совершенно спокойно держит правую и левую сторону фланги, чтобы нам не прошли крипы. Также может нам в этом помочь Никса, потому что она тоже ауешница. На 19 рейде нам поможет также Хасу, потому что на 19 плюс Хасу, либо Алаура, потому что у обоих есть инвиз, и крип, который вылетает справа, не будет по ним бить. Конечно же, бесспорно, имба лучников это Таурель максимальная, она даже без лидера может делать грязь, а с лидером так и подавно. По поводу Таурельки тоже был видос, я думаю, все его, либо многие видели, ссылочка для видоса появляется сейчас сбоку от вас. Эта подруга может почти что в соло раскатать в третий рейд. По остальным лучникам, Тазира, я так и не понял ее прикола. Да, она может больно бить, но эти рандомные выстрелы меня прям крайне бесят. Теовин хорош и за медло, и масс-атака, и на пробудах хорош. Бриена тоже интересная. Не такая уж и большая, на самом деле, у нее масс-атака, но она все равно может неплохо и достаточно больно наваливать, поэтому к прокачке тоже ее можно использовать. Хекс, Сайлос, Калипсо — это соло-таргеты, их можно ставить будет на центр, чтобы они убивали босса и вызываемых крипов. Также прекрасно справиться с боссом Ситрам, потому что этот товарищ очень больно может бить. Также нам могут помочь в убийстве босса, именно босса на третьем рейде, волшебники в виде Филина, потому что у него, особенно на ульте, очень больный и хороший урон. Нам поможет саппорт Долорес, потому что она будет бафать атаку, и мы сможем быстрее убивать босса, либо разбирать просто летящих крипов. Также Лорка нам может помочь, потому что она будет заливать ярость и увеличивать урон, если ее не убирать во время ульты наших союзников. По поводу Апсана, что можно сказать? Верс, на мой взгляд, достаточно проходной. То есть от него большого профита ждать не стоит на высоких этапах, потому что, не будет он столько наносить урона, как та же самая Таурель, которая может бить по всей карте, либо Резак, который он прям, очень больно ультой бьет прям совсем максимально сильно и сносит все, что шевелится. Ну и давайте посмотрим 19 этап. Выключил мощь доминирования. Как он проходится. Наконец-то мне выпала Лунерия, которая хоть и почиканная, но все равно будет давать лидерку для моих гопников. Ну а Пирос здесь стоит чисто для лидерки, чтобы бафать еще и Долорес, чтобы увеличить ей характеристики. Поехали посмотрим. Ну и мы можем начинать выставлять лучников. Первый идет Хекс, у него плюс ранг атаки, он сразу начинает наваливать по крипу. Потом подставляем Таурель таким образом, чтобы она перекрывала нам этот проход. Можно чуть ускориться. Ставим Долорес, и подставляем Выса вперед, чтобы он в случае чего мог бы сработать именно в крипов и дотягивался до босса. И вот турка начинает разносить, прям сходу врывается с ноги в этот бой. Она сразу начинает ультой лупить по всей карте. Подставим-ка мы сюда, например, тебя. Сделаем тебе ульт. И босс начинает резко получать лещей от всех, потому что он один, он пока еще не успел призвать. Минус Таурель, что она отвлекается на этих мув, которые призывает Басяра. Но это все не проблема. Отменяем лорку, она заливает ярость. Выставляем Резака, Маула, у кого что есть. У него сразу тоже плюс ранг к атаке, потому что он тоже идет лучником. Ульта. Ну и все. Босс убит. И нам осталось только дождаться окончания боя, дождаться, пока зальется турка, чтобы она убила этого гопника и всех вылетающих заново. Оп,
Просто по 150 тысяч криты под Долорес. Бесспорно, да, шмот решает. Я всегда это говорю, что главное не персы, а главное шмот, который на вас одет. Но в любом случае, я же это как-то проходил даже без сетов с 3.19, поэтому это все играется, это все проходится. И, как видите, достаточно просто, без мощи доминирования. У меня баф не включен. Ну все, ускоряемся и ждем, пока сейчас все остальные повылазят, мы их добьем быстренько, и все будет хорошо. Поэтому такая тактика и стратегия для прохождения высоких этапов очень даже поможет. Давайте посмотрим по уронам, что нанесли. Конечно же, Резак за счет того, что он зачищает две волны, которые вылетают с левой стороны, он будет очень даже неплох. Таурель на своем почетном втором месте, потому что она не трогала волны Резака, она вычищала левую и центральную стороны. Ну и ребята, которые били по боссу, все, остальная просто массовка. Хил даже не понадобился, а мог бы. Но в любом случае хила иметь нужно на всякий случай. На этом все, с вами был Сварк, всем благосклонного рандома, богатого дропа и мирного неба над головой. Удачи!